Количество людей с подтвердившимся диагнозом COVID-19 увеличивается, однако по сравнению с прошлым годом, когда пандемия только началась, сейчас система обнаружения и профилактики болезней значительно продвинулась. Получить заветные результаты ПЦР вместо недели теперь можно за 2-3 дня. О работе медиков материал Саргаланы Неустроевой. Вот так под музыку, задавая ритм, ежедневно трудятся врачи-лаборанты Якутской республиканской клинической больницы. За рабочий день всего один лаборант может обработать порядка 300 анализов разного рода. Коллектив в основном женский, по признанию сотрудников, несмотря на механическую работу, творческий и веселый. У нас очень хороший коллектив. Наоборот, кажется, что мы друг друга поддерживаем. Получается, у нас есть еще в коллективе тоже разных возрастов все. Молодые, с возрастом, можно сказать. И они больше рассказывают про свое, как было раньше, как они работали. Но это тоже интересно слушать, получается. Каждый из сотрудников этой лаборатории – специалист с огромным стажем. Но Сафрон Корякин буквально переплюнул всех коллег. В следующем году исполнится 60 лет с тех пор, как он стал работать в лаборатории. Признается, наука – это творчество, которое никогда не надоест. За долгие годы работы Сафрон Корякин успел запатентовать 8 изобретений и на достигнутом останавливаться не желает. Если долго работать, конечно, закалка-то, конечно, идет. Каждый чему-то учится, каждый день, каждый год. Но я стараюсь, конечно, немножко тоже повышать свою квалификацию. Отправляли раньше на повышение квалификации. Через каждые 5 лет, хотя бы один раз, через каждые 5 лет мы должны проходить повышение квалификации. А тем временем лаборатория Якутской клинической больницы была третьей по счету в республике, где начали принимать анализы больных ковидом. Эта нагрузка легла на плечи 50 человек, и уже сегодня система обработки анализов работает как часы. 3-4 раза больше работы стало, исследований. С пандемией мы включили еще некоторые исследования. Это продление SARS-CoV, новой коронавирусной инфекции, ПЦР-диагностика, ИФА-диагностика, еще некоторые исследования, которые отражают состояние пациентов. Изначально, конечно, мы тут беседовали со всеми сотрудниками, совместно со старшими, дублерами и так далее, чтобы они понимали суть, чтобы все это пережили. Мы эту профессию сами выбрали, как говорится, поэтому должны работать. Профессия врача действительно призвание. Так, по словам Марии Егоровой, справляться с нагрузками им помогают не только общие усилия и поддержка коллег, но и ясное понимание своего дела. Для врача-лаборанта каждая клетка тела человека – это целый мир, который никогда не перестает удивлять. Саргалана Неустроева, Павел Пахомов, Якутск.